есть вот, собственно, причина, по которой мы колодки будем менять. Но прикол в другом, здесь направляющая есть. А здесь, блядь, ее нету. Надеюсь, там видно. Какой нахуй наркоман эти тормоза собирал? Скажите мне, пожалуйста. Вот все, что пока что снят. То есть это не мы ее заранее выкрутили, чтобы сверху направляшка есть. И все. Просто все. О. Колодки, естественно, неравномерный износ пошел. Хотя тормоза перед продажей машины сказали, что поменено. Как бы диски все свежие, но все пошло по бороде. Даже суппорт схавало чуть-чуть. Ну, вот так вот бывает. Так, диск сняли. Все вычищаем, ступицу чистим. Здесь места под колодки, все вычищаем. Флекс, железная щетка и вперед. Вычищаем, смазываем керамикой, как обычно. Рабочую поверхность колодок тоже, где они будут гулять. Суппорт, резиночки новые. Под направляйки тоже новые. Тем более, как раз тут только одна была. Вот, собираем. Сейчас диски ТРВшечки. Красота. С чем мы проебались, так это то, что здесь не было направляющей, потому что не было резьбы. Рассверлили. Сейчас будем туда вваривать втулку с резьбой. Ремонтный комплект резьбы М9 шагом 1.25 можно достать только через день-два. А машина должна уехать сегодня. Так что сварочка тут. Полный набор всего чего. Вот мы вварили втулку туда. Сильно тут уже даже, наверное, нет времени зачищать. И так будет заебись. Главное, что направляшка держится. Теперь можно собирать все обратно. Вот и все. Готово, все на месте. Все красиво смазано, чисто. Диски новые, осталось брейклинером промыть. Где-то он тут был у меня. О! Можно еще салфеточкой потом протереть. Ставим колесо, и машина может ехать. После того, как вторую сторону переберем. Надеюсь, там сюрпризов не будет. Ну вот вторую сторону начали, кстати, делать. Тут ситуация обстоит не лучше. То есть колодки должны здесь быть. Нижняя часть, они с внутренней стороны. Вот. Колодка уже тоже почти до диска докатилась каким-то образом. Так что да. Но тут хотя бы направляшки обе. Обе две.